Седмица. Он изявил желание встретиться с вами в храме нашем и представить его астрологию для того, чтобы господин Умар Танеджа, он давно занимается... Харе Кришна. И у него очень много учеников по всему свету, включая в Россию, господин Алот, он занимается астрологией. И еще один занимается Санкт-Петербурге. Это его первый приезд, и поскольку индийская община собирается в храме, и он хотел встретиться с вами. И он расскажет о своей астрологии немножко. The mic is there. This is the second one. So what are you speaking? Hare Krishna. Hare Ram. Hare Ram. So today we are in the temple of Lord Krishna. Сегодня мы находимся в храме Кришны. Why Lord Krishna is the most lovable God? Вы все знаете, почему Бог Кришна самый любимый Бог. I'll take just 2 minutes to make you understand this. Вы все знаете, но тем не менее я возьму у вас 2 минутки, я отниму у вас 2 минутки, чтобы объяснить почему. Your good name, please. Your good name. Ваше имя, пожалуйста. Ирина. Irina. Irina can have any relation with Lord Krishna. Ирина может возможности иметь любое отношение с Господом Кришной. It's Irina to decide what relation she wants with Lord Krishna. Это Ирина имеет возможности себя иметь отношение, какое она захочет с Господом Кришной. You see, when Lord Krishna is born on Janmashtami, Когда Бог Кришна появился на Джанмаштами, everybody becomes a parent. и любой человек может стать родителем. So it's a newly born child. Потому что Бог Кришна тот день появился на свете, первый день. Потом все становятся родителями. Then it becomes a young child, Laddu Gopal. We say Laddu Gopal. И когда он становится молодым, мы говорим его Ладу Гопал. So Irina can be the parent. Это время она может стать родителем. Now Irina can be the mother. То есть она может стать матерью. And Irina can also be the police. И она тоже может стать полицейским. So when Laddu Gopal is a Makhan Chor, И когда Бог Кришна становится Махачором, so is police. то есть она может воспитывать. So she can be Radha. А потом может Рада. So if she is Radha, then her name will be taken the first. Если она становится Радой, то ее имя произносится первым. You go to Mathura, you go to Vrindavan. Если You вы поедете, can become Radharani, say. I'm saying, if it's you to decide. Okay, Gopi. Radharani is the Haladini Shakti of Lord Krishna. I can't say that, I'm sorry. everybody can. It's up to you to decide. то есть все имеете возможность свои отношения к Господу. Everybody knows Radha in Mathura. Everybody knows Radha in Vrindavan. Takes her name first and takes the name of Krishna afterwards. То есть в Мадуре и Вриндаване все произносят имя Рады, а потом He is gurus of all gurus. это учитель всех учителей. Then you are the disciple. И можете стать проповедником, учеником. He is the father. He can be anybody. It's up to you to decide what relation you want with Lord Krishna. То есть это вам лидеры решат, какое отношение вы должны иметь. So this is what is the relationship, but Lord Krishna, with Lord Krishna one can have, but nobody can have with other gods. But with Lord Krishna we have a lot of flexibility. То есть с другими богами или другими религиями не имеет такой возможности иметь отношения с Господом. This Bhagavad Gita, you all know.
So Lord Krishna, when his guru is explaining, is the guide when he is explaining to Arjuna. В Бхагавад-гите Бог Кришна становится учителем для Арджуны. That every human being is made of these five elements. И как вы все знаете, в Бхагавад-гите написано, что каждый Plus человек one, состоит из трех основных элементов. buddhi, plus ahankara. И все три остальных это ум, разум и аханкар. And this man, Эго. ego. So our man is automatic. The movement of the man is automatic. We do not have any control on it. Ум не имеет контроль, то есть мы все не имеем контроля над ним. The management of this world created by the Lord Krishna is also automatic. То есть все, что существует, создано Богом Кришна, она все автоматически. You must be knowing about the photosynthesis. Но вы все наверняка знаете фотосинтез, да? То есть растения, листья. So this is the food which is this carbon dioxide with hydrogen Это химическая форма, то есть and they react with glucose plus oxygen. То есть все растения производят глюкоз, имея So let me balance the equation. химический состав равный. So this is controlled by the sun. Это все производит присутствие Солнца. That Энергия is Солнца. 8 light minutes away from us. Это где-то примерно 8 минут доходит до Земли. So this gives us pranavayu. То это дает кислород. This gives us food. Это дает нам пищу. То есть глюкозу. And to make this, the water comes from the oceans. А для того, чтобы это произошло, еще нужна вода, которая из океана приходит, и Солнце испаряет воду из океана, приносит в виде дождя. And for living, we just need oxygen, water, and food. А для того, чтобы существовали физически, нужна пища, вода и кислород. And this is all is happening automatically. Это все происходит автоматически, без нашего воздействия. So all it is controlled from sun, it is controlled by the fusion reaction. То есть это все происходит By со the Солнцем. fusion reaction, hydrogen bomb. Hydrogen mix. But when we are controlling it, it is not easy. Но мы не можем контролировать все, это все автоматически контролируется. We are controlling with our buddhi. Мы тоже можем только свои мысли контролировать. It is not easy. Но это не так легко. It gives rise to so many accidents. То есть это дает возможность нам попасть в многих авариях, да? Russians know it, just the Chernobyl. То есть таким как авария Чернобыля, да? Right? So our buddhi is not up to that level, which is happening in this universe automatically. We are very small. Now coming on to Jyotish. Jyotish is made of two words, Jyoti plus Ish. Джотиш, это слово составляет из двух слов. Это джоти плюс иш. So knowledge Это знание и Бог. and God.
Right? So it is knowledge of the Almighty, or we can say this particular knowledge or the God's knowledge, this God is automatic. Everything is happening automatically. Знание Бога это автоматически, это все автоматически происходит. So our heart is automatic. Наше сердце работает автоматически. Largely our life is all automatic. Но большинство нашей жизни вообще происходит автоматически. Our birth is automatic. То есть наше рождение автоматически. If we breathe, breathing is automatic. То, что мы дышим, это тоже автоматически происходит. Heart comes automatically. Сердцебиение тоже автоматически. And these 9 events of life, which Даже 9 следующих этапов жизни, эпизодов. large point of our life is all automatic, and certain things we are creating or doing with our buddhi. Majority things which we are doing with our buddhi, we are doing more of disaster than the actual what is happening with the Almighty. Mainly we require food, clothing and shelter that is given by the God, and the things which we have created are, which with our buddhi is more dangerous, but Для того, чтобы существовали, нам нужна только пища, одежда и крыша, да? А остальное все автоматически Бог создает, и эти тоже. Но когда мы пытаемся что-то создавать, обычно это все заканчивается катастрофически. But Jyotish explains the health of a person. When a child is born, the first and the foremost event in the life or the thing which we need to know is about the health of the child. А Джотиш объясняет или информирует о том, что когда человек рождается, о его состоянии здоровья. Second is education, informal and formal education, that also can be taken care by the Jyotish. We are able to know this automation of the God, how our health will be, how our education will be. То есть мы можем уже знать, предсказать, как у него будет здоровье и какое у него будет образование. Our career and financial И какого у него будет карьера. Then is the marriage, Его семейная жизнь and the childbirth. и какие у него будут дети. After childbirth, then it is the property, А потом идет имущество, что он может приобрести. child is born, we need a bigger house. То есть, когда рождается ребенок, может быть, появится необходимость большого жилья. Travel is associated with all the events of life, mainly health, education, career, marriage, whatever. А потом следующее это путешествие. Путешествие значит, куда он перемещается, куда он будет двигаться. Legal, yeah, judicial. И последнее это юридический вопрос. So this can be told, this automation can be told by the Jyotish, and it is not astrology. Astrology is astro plus logic, but Hindu Jyotish is not the exact synonym of the Western astrology. Но Джотиш имеет синоним астрология в европейских странах, но астрология это не синоним Джотиш. Астрология имеет только звезды, а Джотиш это наука. To tell anything about anybody, we just need date, time and place of birth. Для того, чтобы предсказать или объяснить жизнь человека, нам необходимо только дата рождения, год и место рождения и время. In Europe, normally time of birth is not exact, so we can take care this thing also. The time is not very exact. Even then, we are able to predict the life of a person. В Европе не так часто люди знают свое время рождения, но тем не менее можно объяснить и предсказать. Now, I welcome you, all of you, if you have some if you have some questions, you can ask, but they should be serious one. If you have any problems, I can answer. Сейчас я предлагаю, если у вас есть интерес и задать вопрос, я могу ответить на ваши вопросы.
Sir, you try to present the different parts of knowledge you have gained across the life. You try to give different examples. But what is the concrete message you want to show in this whole presentation? Actually, we have just half an hour today. Yeah. The only what I wanted to say is that majority of our life is automatic, and some part of our life we control by our brain, not brain, mind. So mind is the software of brain. But in majority cases, when we use our brain, we create chaos. Example I have given you in short, like we made a nuclear reactor and then there is a problem. We make dams, then there is a problem. So whenever we are trying to do something artificial of our own, then there is a problem. It is better that we should surrender our life to Lord Krishna or whosoever God you believe. It doesn't matter. So that will give you a more easy life. This is the message I want. That's all. Задан вопрос, что именно конкретно Роман хотел сказать и о науке. Ответ был короткий, что все, что происходит в нашей жизни, это автоматически то, что Бог Кришна дал нам, и она должна произойти автоматически. Когда мы вмешиваемся в этом, тогда происходит катастрофа. Is it possible to change your future? All the answers you can get from the Bhagavad Gita. All the answers. Все ответы можете получить в Бхагавад-гите. Да. Он сказал, что все ответы можете получить в Бхагавад-гите. So Lord Krishna has always emphasized on karma. Бог Кришна всегда дал большое значение карме, да? You must be knowing this. There's И nothing наверняка new знаете inside. то, что вы изучаете. So now how we do it, how karma can change our life, and how positive karma can deteriorate our life, and how positive karma can bring positivity in our life. Example is very simple. There is a temple in India, Somnath Temple. То есть положительная карма всегда дает возможность вам изменить будущее. Somnath, the Lord Shiva temple. Ну, к примеру, в Индии есть храм Сомнат, в штате Гуджарат. Lord Somnath temple is being looted from 1000 years. Этот храм пытались разрушить примерно 1000 лет. So many people came from Afghanistan, Syria and this land. Многие страны, из Афганистана или Сирии, приезжали чужеземцы и пытались разрушить этот храм. The temple is still there. Этот храм до сих пор стоит. And you know Afghanistan and Syria more than me. The Russians know more than me. That place is still having the same problems. И вы знаете, что сейчас происходит в Сирии, в Афганистане, в всех этих местах до сих пор продолжается война. How many times you may break this temple, whatever you may do, you loot the gold, whatever you may do. The temple will remain the same because of this country. То есть это относится к каждому. You know, Bank of America has the maximum gold. Bank of America is the biggest bank having the maximum gold. Банк Америки, вы знаете, самый богатый банк, и у них очень большое количество золота. And so many people, I won't take the name, but came from the land of Afghanistan and Syria, looted the gold from Somnath temple and India. И многие приезжали в этот храм Сомнат и оттуда ограбили много золота. So Indian ladies have minimum 3 times gold than the Индийские gold. женщины владеют в 3 раз больше золота, чем банк Америки. Rest, some of them is still there in our temples. И очень большое количество до сих пор сохраняется в наших храмах. These temples, including the Somnath temple, have been looted from 1000 years, but still India has been.
Но несмотря на то, что сколько раз ограбили, золото все равно сохраняется. It comes back again. То есть это возвращается обратно. So I don't know why this is what is history. Но я не понимаю эту историю, да? Это как? То есть, если человек приписан на какая-то определенная карма, да, то он будет себе прожить и ничто не изменится. She's asking that whether if somebody is having done some bad or anything, his karma, he has to continue to experience the effects of the karma and then only will get result. Repeat the question. If somebody has done some karma, because of which they are having this life, they have to go through this, only then they will get a different life to a better life or No, when you are doing positive karma, you will find the positivity in yourself. Suppose now I doing something, yes, next karma makes my life change. This life no change. No, it can be changed. Why not? Why not? Is this possible? Yeah, it's possible, but it's controlled by the Almighty. I don't know how, but this is for sure. If you are thinking positive, see, there is one state is having a restaurant also, a hospital also, bar also, a temple also, right? So it is you to choose where you have to go. You want to go to bar, you want to go to temple, you want to, you see. And once you start going to temple, see, I find these people only, you find these people only. And when you go to bar, you find a different people only, right? So you make a different society. And if you are coming to the temple, you make a different society, right? When you are moving in this society, your brain, your mind will change. Your future will start changing with the society. Huh? Yeah, full system will change, obviously. When you are park, you are feeling different. See, when you are in a park, you are feeling different. You are in a bar, you are feeling different. So it is you to decide you want spirit or spirituality. The things is very similar, the word is very similar, but you have to find you want spirit or you want spirituality. ответил, да, много? Can I say something? Yeah, please. Вот когда мы родили Матаджи, да, вот рюкзак с кармой, она с нами. Что мы сделали в прошлой жизни, да, это что мы страдаем, счастье, это все, что мы делали в прошлой жизни. Это не поменяется. Но когда мы молимся Кришна, Он дает сил нам бороться с этой кармой. Тогда это нам не тяжело. А что мы делаем сейчас, это мы строим себе будущее. Поэтому надо Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. Вот меня зовут Душа Девидас, я уже 25 лет повторяю мантру, то есть я инициирована Кришной, и я скорпион по знаку и бык по году. Но дело в том, что когда я не была преданна, я чувствовала влияние этой книги. Но дело в том, что когда я стала заниматься служением, повторять махамантру, полностью вся моя жизнь изменилась. Вот мне будет в этом году 55 лет, 8 ноября, и я поняла, что астрологию и влияние звезд можно изменить махамантрой. Вот, и правильно говорили, одна маша, вторая, но дело в том, что я хочу задать такой вопрос. Что мне ждать от астрологии? Если мне Кришна дает все. So Lord Krishna is giving me everything. If I am chanting mantra and I have changed my life, and now what does astrology give? If everything is coming from God and I am able to change my life, what does astrology give or Jyotish? There are so many paths to reach the Almighty. Существует много дорог для достижения своей цели, да?
Both. So if I am talking academically, then this is the path which has taken me to Lord Krishna, which has explained me, which we are actually telling, see, everything is in the hands of Lord Krishna, everything. No, saying is something different and logically finding is something different. So by the knowledge of Jyotish, you will be able to understand what Lord Krishna is doing. This is academic. So there can be other paths also. I am not saying it's only Jyotish. There are saying other paths also. Then improvement in our life. Can it be done by Jyotish? Or can it be done by Lord Krishna? So now this is the question, right? So the Jyotish guides you, as it is also Ish, we have same. And so it guides us which path to follow, which will give us a better life. It gives us just a guideline. Now you have to follow, you want to follow, or you don't want to follow. So there are so many things and so many people who have tried to make human beings understand how to reach Almighty. So there are so many of them, not only this. So Lord Buddha came, so he explained that meditation can take you. But it will take you to Lord Krishna also. Hare Krishna, Hare Rama. It will take you to Lord Krishna. Then it is Tantra. Then it is Tantra also, Baba Gorakhnath. So this meditation and the Tantra or the Yoga, whatever, they facilitate you to understand this. They make you pure. Otherwise, you can't understand that. So these are facilitating things. Otherwise, it is simple, just surrender. So simply saying surrender, everybody won't agree. You will agree because you are here. But if I tell someone else, I go to Afghanistan, Taliban, and tell them to surrender yourselves, they won't do it. So there are many ways to make them understand what is Lord Krishna. So that is one of them is Jyotish. Others are meditation, Tantra, Yoga. Okay, any other question? Vapro se come. Not understand. Yeah, please. Если есть семечка яблока, да, там уже заложено, какие будут листочки, плоды, как будет выглядеть яблоко, какие там будут витаминов, да. Это каждый фрукт, поэтому такие карма. И уже родились с этим рюкзаком, да. Просто когда мы передаем Кришну, повторяем Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Рам, Харе. Она нам помогает, поэтому карма никуда. Лучше борется с этой сейчас, чем с процентом, как в банке процент множится, борется его через 10 лет. Мы иногда постараемся пойти в такой сад, вы делаете, чтобы я не болела, там колдоваться или там тантрик. Это очень плохо. Для таких ад, да, это ужас. Лучше повторять Харе Кришна, служить Кришне и бороться с этой кармой. Не надо делать что-то ушла или пришла. Это мы заработали такой карму, мы должны бороться с этой. А надо сейчас все хорошо делать, чтобы наше будущее было прекрасно. Спасибо. This type of astrology is Nadi astrology. There are many types of Hindu astrology. Basically, there are three.
One is Parashi, another is Janani, and third one is Nadi. So Nadi is, Nadi, because you are from India, I think. Yes. So Nadi is the pulse. So this is pulse of Jyotish. This is predictive Jyotish, or you can predictive astrology in simple terms. Right? So in this particular system, as I told you, there are various events we are predicting. So there are formulas of all the events of life. Normally, in astrologies, there are no formulas, and it is more of a ritual rather than predicting the things very precisely. And it is very detailed also. I am not getting it because the time was less. But the detail is too much. Like if I take just one example of property, then we can predict the type of property, whether it will be purchased on loans, without loan, commercial, non-commercial, good place, bad place, big, small, when it will be sold, whether there will be rental income, or there will be loss of property. Similarly for all. So this is more about formula. And you must have listened about the 12 signs or house 12 planets. So in addition to the signs, we have Nakshatra and the Satras, so 27 Nakshatra, 243 Satras. So we are making more compartments in that 30 degree, so that each degree of the planet matters. But it is much simpler than an extra. No, there is no pulse. It is pulse of Jyotish. It's pulse of. So it's not Ayurvedic. No, it is nothing to do. Astrology means again we have to make the chart. One thing I just want to say, this is a common phrase which comes from Bhagavad Gita. Karm kiya ja phal ki ichha na kar. Kaise बताएंगे? Everybody knows. Sorry. So it is not easy to understand and not easy to practice. But if we practice, the life becomes really easy. And everything you get. Because it is He who has to give us. So we are not to bother. Thank you very much. Thank you very much, everybody, for I would like to thank Prabhu for this nice talk on Jyotish. Hari Bol. So on behalf of the Lord Shri Lord Nikai Institute, I would like to thank everybody for coming and assisting us in this Saturday program. Very lovely.